Посмотрите, друзья, суету. Кто-то куда-то идет, кто-то куда-то торопится. А я спокойно себе прогуливаюсь. Прогуливаюсь, потому что мне не надо бежать ни на работу, не завишу ни от начальников, ни от будильников. А знаете почему? Да потому что я работаю в компании Кинибуди Киев. И у нас каждый четверг зарплата. Ребят, мы получаем 5 зарплат в месяц. Присоединяйтесь, разбирайтесь в информации и присоединяйтесь. Всем пока.